Всем привет! Закончил я наносить камин. Был заказ, делал я образец под этот камин. И вот такой получился у меня уже короб. Это короб из гипсокартона, утепленный, обшитый утеплителем. Ницаночка Фейдал. Наносил я все в романской технике, то есть наторцовывал и потом дошлифовывался до самого рисунка. Вышло почти идентично в цвет. Я очень долго подбирал сам цвет, но, как видите, немножко есть отличия. Кому нравится такая красота, ставьте свои лайки. Пишите, что вы об этом думаете. И до новых встреч. Делайте красиво и живите богато.